Всем привет, с вами Тибой, мой брат Артем, и сегодня будем смотреть Капитон 3D реакция. Ладно, начнем. Шути, что это за фильм, мы не знаем. Кот, ты это видал? Да ладно тебе, кот, они же просто... Это еще что? Клоп и Крот вернут вам деньги с покупок в интернете в полном объеме. Кот, вы же мошенники, наглые подражатели, копирка Копикота! Но как, если они в интернете, в месте, где каждый чувствует себя безнаказанным и думает, что может творить все, что захочет? Кот, кажется, мы в виртуальном мире. Смотри, мы стали объемными 3D-моделями. Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу. Может, Что он сказал? Я не прочитать. А что такое? Что такое? укуси меня, пчела, мы на кладбище вымерших мемов. Мяу-мяу, Чутко мне. мяу-мяу. Ага, надо валить отсюда. Не уходите, тут так одиноко. Жутко мне. Успокойся. Черт, мы оживили их. Теперь они сожрут наши мозги. Ралфи. Что же делать? Мяу-мяу-мяу-мяу. Нифига крутой кот. Гангстер кот. Мяу-мяу-мяу-мяу. Поле для На поиска. месте есть. Окей, пугало. Лучший сервис, возвращающий деньги с покупок в интернете. Хе-хе. Ха, коп и кот. Вот что такое безопасность. Открыть первую ссылку. Что? Вы? Да, мы пришли, чтобы надрать вам зад. Мы Клоп и Крот, и мы просто так не сдадимся. Лети отсюда, копирка. Вернем людям их деньги за покупки в интернете. Так, с подражателями мы разделались. Это славно. Но как нам теперь попасть обратно в наш двухмерный мир? Идея! Мы Не знала, просто распечатаем себя на принтере. Логично. Это была плохая идея. Ставь лайк, и поставь коп. Вот такой был прикольный прикол. Ну ладно, с вами был Тибой и мой брат Артем. И всем пока-пока.